21 февраля отмечается зимний стрибок, но дней почитания бога ветра 4. Считается, что зимний стрибок на своих ветряных крыльях приносит весну, однако богиня зимы так просто не сдастся. Поэтому в эти дни может стоять аномальная погода с сильными морозами или вьюгой, а может наступить оттепель. Как вы думаете, откуда возникло выражение «не бросать слов на ветер»? «21 февраля отмечается зимний стрибок, но дней почитания бога ветра 4. Считается, что зимний стрибок на своих ветряных крыльях приносит весну, однако богиня зимы так просто не сдастся. Поэтому в эти дни может стоять аномальная погода с сильными морозами или вьюгой,